Следующая песенка, песенка тоже на эту же тему, о зависти, о пороке, который присутствует во всех и подчас неискореним. Вот часто себя ловишь на такой мысли, что вот кого-то презираешь, например, там как-то ненавидишь за то, что у него есть, а у тебя нет, потом думаешь, а когда бы у тебя это появилось, тут же вся ненависть бы прошла. Мой сосед объездил весь Союз, что-то ищет, а чего не видно. Я в дела чужие не суюсь, но мне очень больно и обидно. У него на окнах плюш и шелк, баба его шастает в халате. Я б в Москве с киркой уран нашел при такой повышенной зарплате. И сдается мне, что люди врут, он нарочно ничего не ищет. А для чего ведь денежки идут? Ох, какие крупные деньжищи! А вчера на кухне ихний сын головой упал у нашей двери и разбил нарочно мой графин. Я, мама, счет в тройном размере, ему, значит, рупи мне пятак. Пусть теперь мне платит неустойку, я ведь не из зависти, я так ради справедливости и только. Но ничего, я им создам уют, живо он квартиру обменяет, у их денег куры не клюют, а у нас на водку не хватает, у их денег куры не клюют, а у нас на водку не хватает.